предыдущей серии. Дорогой Кейн, пожалуйста, приезжай в сонную лощину, чтобы расследовать загадочное дело всадника без головы. Мистер Варвик, позвольте мне проводить вас в гостиницу. Поджигатель мог оставить какие-то улики. Пожалуйста, помоги мне найти их. Я обыщу номер, а ты осмотри окрестности. Вот этот пинцет может тебе пригодиться. Это трубка моего отца. Может быть, он когда-то останавливался в этом номере и забыл ее? Ну-ну. Добрый вечер, сэр. Я шериф МакКленз. Мистер Ван Тессел ждет свою дочь в мэрии. Вы, пожалуйста, останьтесь здесь и дождитесь полицейских. Мне сообщили, что кто-то поджег ваш гостиничный номер, но так как вы были один, вы и есть подозреваемый. Блин, как в России. Почему ты покинула свою комнату и отправилась в гостиницу? Я велел тебе держаться подальше от мистера Варвика. Я нашла твою трубку и запонку, короче, в гостиничном номере. Ты хотел убить Кейна. Я не хочу иметь ничего общего с таким отцом, как ты. Я покидаю город сейчас же. Еще замуж выйти? Как отец решил, так и будет. Ты что, какая своенравница? Кажется, папе отрубили голову. Ха-ха. Папа довыпендривался. Мистер Варвик, что происходит? Я должен задержать вас до тех пор, пока мы не выясним, что за хрень произошла. О, пожалуйста, не бойтесь, дорогая. Смерть вашего отца была ужасным несчастным случаем. Я искренне сочувствую. Это череп. Он помогает мне контролировать всадника без головы. Всадник не причинит вам вреда. Если вы будете слушаться меня. Все жертвы всадника были убиты по причине. Они все имеют отношение к смерти моей матери. Моя мать была ведьмой. И, в общем, Он унаследовал дар. Каждую ночь я слышу голоса, которые призывают меня отомстить горожанам за смерть ведьм. Но вас, Кэтрин, я люблю и поэтому пощажу. Мне больно видеть злой блеск в твоих глазах. Твоя мать была убита, но я уверена, она не хотела бы быть отомщенной ценой человеческих жизней. Теперь я жалею, что пощадил тебя. Я думал, как гонимая ведьма, ты пойдешь куда-то, но теперь это не важно. Сегодня я осуществляю свои планы и не проявляю милосердия ни к одному из этих тупых горожан, и ты меня не остановишь. Ай, пересцили, сейчас капец. Сейчас я тебя пилить начну. Так, короче, нам не хватает пару предметов на шкатулку. И получается, нам что еще надо, чтобы ее освободить от ведьмы-то? Так давай вот здесь распилим, что ли. Ну давай. Это пила, ясно? Ножовка не пилит. Это ножовка по дереву называется. Так, Ну-ну-ну. заходим. Так. Найдите все морфинные предметы. Это предметы, которые изменяются. Это я точно знаю. Так. А что вот сюда не сейчас принести? Ты видишь, что что-то изменяется? Да не тащится она туда, я поняла тебя. Так. Ага, цветочек. Те предметы, которые мелькают, нужно убрать. Вот он мелькает. Блин, Так. я не в теме, честно. Я не понимаю пока. Так, птичка. А сколько этих предметов? Последний предмет остался. Он мигать должен, что ли? Да. Свечка. Свечка? Вот, видишь? Это морфийный предмет. Теперь котел ищи. Котел. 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 Перчатку. И кубок. Так, а остальное нам нужно сделать. В смысле сделать? Мы что? Ну смотри, желтый это значит у нас недоделок. Вот видишь, звезду несем. Недоделок. Да. Чайник, чайник, чайник. А это что? Перед тобой? Нет, нужно убрать паутину. Я ищу, чем убрать ее. Может, вот этим? Ой, нет. Надо типа швабры что-нибудь или веника. Вау! Да ты гений! Дай. Учись. Так. Короче, кто-то издевается надо мной, да? Крылья, фонарь, нота. Надо подумать еще. Тебя что ли резать? Я зарезать что-нибудь хочу. Да подожди, ты успеешь зарезать. Да ножиком зарезать хочу. Я нашла, что зарезать надо. Все. Фонарь. Ты найди сначала спички, чтобы поджечь этот фонарь. Нота. Да ну-то я вижу, я тебе уже фонарь твой делаю. А крылья? А вот крылья, с крыльями проблемы. Слушай, тут столько птичек, что мы можем отломать им к чертовой матери На крылья. крыло нажми. Нет. Нет, что ли? Нам нужно что-то сделать. А вот у этой крыло. Да нет. Видишь, желтое, это значит, что-то нужно сделать. А вот что? Надо приделать крылья к чему-то, чтобы что-то улетело. Угу. Так.
Ну блин, я лично пока что-то не знаю, что именно сделать надо. Я тоже, но мы сейчас додумаемся. Я предлагаю взять А мы игра 3 в ряд пойдем. Когда ты не можешь найти, в этой игре есть такая способность, что ты можешь 3 в ряд сделать задание. О, супер. Это напоминает игру на телефоне, когда в школе еще учились, вот эти вот всякие собирали штуки. А мы играли в это почему? Потому что игр нормальных не было. Не думал, что на компе буду играть во что-то подобное. Так, и что? Вот смотри, ты собираешь одинаковые картинки в ряд. Да, и как только я наберу определенное количество очков, мне отдадут эти крылья. Крыльюшки, крыльюшки. Я заметил, как у второго черепа глазенки заблестели. Вот, видишь, а нужно 3, чтобы загорел. Вся. Так, меня напрягает тот факт, что Какой? у воробушка Всё. идут какие-то разряды. Все, поиск предметов, нам нужно найти вот эту штучку. Так. Вот она. Та-дан! А, и эта штучка у нас с тобой пойдет вот сюда где-то, мы там что-то открыть не могли. Это правильно? орхидея. Нам надо Вот. ее на ларец приделать. Ну и все. Не пытайтесь пройти через лес во время тумана. Если все же вам нужно это сделать, предупредите об этом судью Барретта. Он соберет поисковую команду в случае вашей пропажи. Уильям Кучер, судьи Барретта. А сейчас мы предупредили. Позвонили, блин, смс-очку скинули. В Инстаграм написали. Знаешь Твитнули. что? Этот Барретта нехороший, и он хочет с нами что-то сделать. А, он нас хочет это себе забрать. Поэтому, ну его нафиг. Так, мука и на мука. Но эти, наверное, блинчики пожарить. Она же девушка, значит, она должна уметь печь блинчики. Хорошо, а где тогда яички, молоко, там кефир? Так, подожди, сюда что-то сунуть надо, по-моему, да? Давай ее насыпем мукой, надо еще подумать. Я даже не знаю, куда мука. Пучок перьев. Ну, айда перьями гадюку отгнем. Так. А гриб не хочешь взять? Да не могу я его взять, нужно его чем-то зарезать, ножиком замозать. Так, ехать, ну... это нам чё? назад надо, видишь, проблема в чем? Да. Мы что-то потеряли, походу. Так. Нет. Что мне здесь нужно? Чем можно вытащить гвозди? Нечем мне гвозди тащить еще. Так, а здесь... А у это нас что у нас? Я не знаю даже, что здесь делать. Так, вырезанные знаки едва заметные могу проявить, если его чем-то порошковым насыплю. О, Да ладно. лапка. Теперь нужно смести лишнюю муку. Ну, сметай перьями. Видишь? Оказывается, не все так просто в этом мире. Лапка, лапка, лапка. Бери, Ну. доставай, что там лежит. Ключ. Чего? Открывалка. Открывалка. И страница О. из книги заклинаний. Теперь мы можем освободить ведьму. Она нам нужна? Чего? Немного крови надо капнуть. А у меня нечем капать кровь, иди отсюда. Это нам надо к ведьме подойти. А, нам надо ведьму резать, режиком жаножить, ножиком зарежать. Да. Так, слушай, опять я какое-то насекомое найти никак не могу. Ты видишь, насекомых здесь. Но почему-то у нас вот здесь горит. А, здесь горит, потому что надо выдернуть вот эти, и там мы найдем что-то. Но... А может может открывалкой? открывалкой, Вот. правда. Вот и все. Я же Все говорю. гениально, просто. Знаешь, ты начинаешь моими фразами пользоваться. Я тебе говорил. О, я нашла веретено, я знаю, чем палец зафигачить. Какая ты злая. Так свой же палец-то. Блин, а я ее хотел кровь. Зачем нашу-то? Так, книга заклинаний готова. А дальше... Пошли ведьму спасать, чё? А А потом она нас превратит в лягушку, елки-палки. Лианы прочь! Еще как они нам налианят только. Благодарю, я Присцилла, ведьма-затворница. Большинство людей не знает о моем существовании, иначе они давно бы убили меня. Ведьмы сонной лощины преследовались десятилетиями. Барретт, сын моей могущественной ведьмы, которую я когда-либо знала. Я надеялась, что он и мне поможет.
Я хотела, чтобы он научился магии и показал людям, что ее можно использовать во благо, что она может исцелять людей и приносить радость. Слышь, ты какая-то фея. Но он использовал свои знания не для того, чтобы помочь лесным ведьмам договориться с горожанами, а для того, чтобы отомстить за убийство своей матери. Вместо того, чтобы стать миротворцем, он превратился в палача. Ну ты что думала? Пожалуйста, остановите его, пока он не убил всех в сонной лощине. Исследуйте лес, и я спрятала в нем много полезных вещей. Возьмите этот ключ. Слышь, фонарь, гори. Это, гони. Ключ Возьми она ключ. мне дает. Фонарь сюда. Я пойду к другим ведьмам. Мы должны подумать способ остановить Барретта. Слышь ты, фонарь, Отлично, найден предмет, ключ. Он не найден, нам в удали. гори. Так, а что за сундук-то мы должны открыть? Ключ от сундука. Ты сундук помнишь? Мне кажется, мы сундук еще в будущем встретим. Это, как сказать, надо идти дальше. Так, клей. Кого клеить будем на этот раз? Наверное, тебя. Не, мне не надо. Ну вот, блин. Так, слушай, это все, конечно, интересно. Перья соснов. Стоп, а может перьями мы тебя можем? Видишь, да. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Нет. Слушайте, эта змеюга мне все портит. Айда веревку сюда вставим. А давай попробуем. Ага. А хрен там плавал. Ну Так, что, используем совет, куда нам идти? нам сюда. А, бог, где ловец слов у нас. Эх, А где ловец слов? а это что? Так, вот бери. Нифига это не ловец А ключ? слов. Ага. Ай-яй-яй. Чего? Переместите ключ в центр, выберите ключ и стрелку, чтобы продвинуть ключ в нужном направлении. С каждым вашим ходом фишки со стрелками будут двигаться и могут заблокировать путь. Поняла? Вот так Ясно. вот. Ну, очередной челлендж, короче. Назад. Да, я понял, что хотел сказать. Так. Ну, ты понимаешь, что тебе надо туда его вставить? Я понимаю. Двигайся по кругу, что ли, тогда. Молодец. Хорошо, выбирай ты куда. Вперед, да? Дальше. Вверх. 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 Ну, давай вверх. Вверх. Так, так, и вот так. А я засомневался, я поэтому молчал. Всеобщими усилиями мы достигли того, чего хотели. Да. Зажигалка. Айда подожгем змею. Зажигай, Змею, чтобы змею было подожгем. ясно. Да. Жги змею! Шо ты какой грубый-то? Да Ты лучше ладно. придумай, куда нам дальше. Может, вернемся назад? Вот что? смотри, видишь, шкатулка стоит. Нам не хватает от нее. Да нет у нас ни одного. Так что извините. Я предлагаю нажать подсказку, потому что маленько непонятно, что делать дальше. Мы А может быть, можем на карту нажать? И что мы на карте увидим? Вы здесь. Открытая локация, доступные действия. Вы восклицательный знак где? Вот здесь. Идем сюда. И что мы здесь Но можем? мы колодец, в принципе, видим. Что делать? Ничего себе я это. А, в смысле? Я решила сжечь. Киська! Ой, Глазка. от Глазка от киски. киски. Не, и чё дальше? Вот она. Мы шкатулку Барта можем открыть теперь глазкой киски. Так. При Сцеле стали известны мои истинные намерения. Я учился у нее колдовству не для того, чтобы реабилитировать ведьм, а для того, чтобы отомстить за мать. Барретт. Какашка. О, крючок. Вот он, видишь, один барельеф, один камень. Значит так, смотри. Все, камни. Я камни нашла. Стой, не туда я камни нашла. Где-то нужно. А не были хочешь камни. крючком поднять этот Подожди, колодец? камни, пока я помню. Я тебе напомню. Брось. А-а-а! Вот так вот. Камни ей надо.
Забирай рожок. Вот, теперь я вот этим и могу. Вот, теперь идем Типа, обратно. Вот этим полукругом открываем колодец. Смотри, вот так вот берешь и Это не открываешь. полукруг, это кольцо-держатель. И чё? Полезли в колодец. Фитилем, что ли? Не думаю. Ну, на Крючок. крючок. И что он даст? А теперь веревку на него. Да какая веревка? Нам нужно какое-нибудь ведро. Так, это рог. А чё, может, мы ее напугаем? Айда дунем. Нет. Пошли в шкатулку вставим картинку хотя бы. Ну, нам надо 3. Ну, уже меньше. Так, ладно. Что мы из ловца снов можем сделать? Так, мы опять откроем карту. И опять вернемся вот сюда. Опять мы что-то не доделали. По-любому колодец не доделали. Хорошо, что мы будем в колодце делать? Ловца снов клеить сюда? Нет. Веревка не. Давай дунем рог. Ну? У меня нет вариантов. Хорошо, мы взяли какую-то хренотень. Да Вот. это камни, они и так нужны для красоты. Открой подсказку, непонятно. Так, подожди. Давай змею приклеим куда-нибудь, а? Так. Веревкой задушь. Да Дунем. что с тобой делать-то, а? Бери совет, непонятно. Опять здесь. И Ну чё? и... Ну и еще раз совет нажимай. Зря. Я Блин, так- мы дураки, что ли, с тобой, я не пойму. О, я сейчас с этой змею Во, давай на На флейте. тебе. Ля-ля-ля-ля-ля. Вот, а вот она картинка, вот оно перо, забирай. Перо я не могу забрать, перо здесь остается. Ладно, перо можешь оставить, но пошли Спасибо, картинку что вставим. разрешил. Ничего, я добрый сегодня. Бери О, вот это, да. вставляй. Вот Какой-то сейчас мы журнал. офигеем. В городке Сонной Лощины жила ведьма-целительница по имени Селин. Она использовала свои целебные секреты и силы магии, чтобы лечить людей. Когда пришла странная засуха, суеверные люди обвинили ее в этом. Они пожаловались на Селин, шерифу и мэру. О, ну смотри, какая красивая. Ведьмы все красавицы. Нифига себе. Это что, я ведьма, да? Ты вообще-то мне намекнул уже на секрет. это. Смотри, секрет, шериф, магия. Так. Селин занималась алхимией и изобретала разные лекарства, но ее обвинили в отравлениях, смертей детей и чуме скота. Чё? Но одна семейная пара, страдающая от чехотки, решила попытать удачу, обратившись к Селин. Так, смотрим. Лекарство. Скот. Скот, Удача. удача. Так, это либо клевер, либо подкова. Ты видишь удачу? Удача. Да так и... А вот это не клевер? О, нифига себе. Хитрые жопы. Итак, Селин согласилась помочь, но за свою услугу она попросила их забрать с собой сына, тайно воспитывать как своего. Она вылечила пару, и они забрали малыша. Им пришлось скрыть ото всех. Что его настоящая мать обвинялась в колдовстве и была сожжена на костре. Это костер давай, Костер, колдовство и сын. Колдовство, книга. Уже будучи взрослым, Берет начал видеть во снах призраков ведьм. Они показали ему местонахождение черепа всадника без головы, защитника всех ведьм. Призраки, черепа, ведьмы. Так. Ведьма летит, призрак и вот. Вообще-то призрак. Во, ведьма, я думаю, где ведьма-то? Мы нашли. Ща мы дадим барду люлей. Вот теперь с фонарем можно А идти. самый прикол, мы девушка. Ну, на этом моменте, ребята, у нас серия подошла к концу. Затягивать мы не будем. Увидимся в следующей серии. Всем пока.